ребят, с вами я, Карина, нас 13, и я решила взять конкурс. Для этого конкурса вам понадобится листочек, и вы должны нарисовать YouTube. Я его нарисовала по клеточкам. Я люблю рисовать по клеточкам. Так что вы тоже можете нарисовать по клеточкам или нет. Просто можете нарисовать YouTube. Второе. Вы должны быть подписаны на мой канал и должны быть подписаны на, конечно же, на мой Google+. Чтобы отослать фотографию, просто на Google+, вы ставите свою фотографию, Нам... вы должны сфоткаться так, ну, держав. И да, кстати, у вас вот тут должно быть название моего канала, или вот тут должно быть название моего канала, вот тут. Вот, смотрите. Вы видите? Нет, не, вы видите. Вот, вот, вот. Должно быть название моего канала. Если вы делаете фотографию, вы делаете вот так. Да. Yeah. Можно, конечно, взять свою, свою, игрушку, которая относится к вам. Смотрим, но смотрите, чтобы не закрывали, чтобы я могла увидеть свой канал. Ну, пишите маркером. Можете просто написать К. КЛ, я пойму. что если у нас не хватает места, можно написать КЛ, я пойму. Это калина ПС. Это канал. КЛ. Короче, э, второе. Если хотите снять видео, оно должно выглядеть типа вот так. Привет, я Калина. Вот Мишка и вот YouTube. Вот, вот тут, твой канал написан. Все. А пойду, как ты просила. Пока. Я пойму это. Вы просто напишите в комментариях под этим видео. Готово. Я зайду на ваш канал и посмотрю это видео. И посмотрю, вы подписаны на меня на Google Plus или на YouTube. Если вы будете подписаны, вы попадете, и я вам под этим видео напишу «Ты принята». То же самое фотография в Google Плюсе. Напишу «Ок, ты принята». «Ок, ты принята». Так что... Пожалуйста, фоткайтесь или снимайте видео. А сюрпризы я не скажу. Я скажу тогда, когда вы выиграете. И сюрпризы, кстати, не очень такие и легкие. Сюрпризы очень хорошие. Так что лучше поторопись. Нарисую YouTube. Да. И не коряво и не по-другому. Да. Так что, пока, удачи тебе и... Короче, будь счастлив и да.